У царицы моей есть высокий дворец, а семи он столбах золотых. У царицы моей семигранный венец, в нем без счету камней дорогих. И в зеленом саду у царицы моей роз и лилий краса расцвела, и в прозрачной волне серебристый ручей ловит отблеск кудрей и чела. Но не слышит царица, что шепчет ручей, на цветы и не взглянет она. Ей туманит печаль свет лазурных очей, и мечта ее скорби полна. Она видит далеко, в полночном краю, средь морозных туманов и вьюг, злою силою тьмы в одиночном бою гибнет ею покинутый друг. И бросает она свой алмазный венец, оставляет чертог золотой, и к неверному другу нежданный пришлец благодатный стучится рукой. И над мрачной зимой молодая весна вся сияя склонилась над ним и покрыла его тихой ласки полна лучезарным покровом своим. И не зринуты темные силы во прах, чистым пламенем весь он горит, и с любовью вечной в лазурных очах тихо другу она говорит: «Знаю, воля твоя волн морских не верней, ты мне верность клялся сохранить, клятве ты изменил, но изменой своей мог ли сердце мое изменить?»